Ну что же, уважаемые друзья, собственно говоря, вся моя жизнь, как говорится, на виду перед вами. Я ни от кого не прячусь. Все, где что происходит, я там фотографирую, я там бываю. Вот. Но это значит о том, что я люблю жизнь, я люблю всех вас. И мне хочется передать в своих работах вот эту вот красоту, любовь. Это же и цветы, и рассветы, и закаты, и наш город, и ранним утром, поздним вечером. Вот. Это все есть та красота, которую нас окружает. Но порой за годенной своей жизнью, нашей жизнью, мы этого не замечаем. Мы просто, мы просто живем. Мы просто бегим на работу утром, вечером, ночью. Почему? Потому что надо заработать кусок хлеба а, между прочим, красота все перед нами, у нас под ногами. Меня спрашивают часто, когда у тебя есть выходные? Да нет, друзья, у меня нет выходных. У меня такая работа, но работа творческая, что я каждый день, каждую минуту, каждую секунду должен увидеть эту красоту. И моя задача ее заснять и показать вам. Вот это вот есть и смысл жизни моей, чтобы показать народу все, что наша земля прекрасна, и жить надо радоваться, жить надо с радостью, и только тогда ты будешь чувствовать силу своей жизни, и вокруг тебя будут, когда ты сам улыбаешься, вокруг тебя будут люди улыбаться, когда жизнь ну, кажется, краше. И недавно у нас был, ну вот 14 числа отмечали праздник работники ГАИ. И вот один уважаемый человек говорит, я был на встрече, меня пригласили. Ты вот. вот там вот, я сотрудничаю, рассказали с многими изданиями, и среди них одно из изданий, интернет-издание «Высокий вал», которое пользуется, естественно, хорошим спросом, посещаемостью. И вот он мне говорит такое, ты вот там сфотографировал человека, которого боятся даже сами работники ГАИ. Как это ты, что ты за ним охотился, все, через 20 минут у меня на столе лежала вся твоя биография, все твое досье. А я ему ответил, то, что я вам только что сказал, что фотоаппарат всегда меня лежит вот здесь на ходу. я никого специально не отлавливаю, друзья. Я просто, я, если я вижу как, я его снимаю. Минута, секунда прошла, все же кадра нету. Поэтому фотоаппарат всегда у меня готовый, как говорится, на боевом взводе. Вот. В любой момент я могу с машины, во время движения, все. Понимаете, о чем же моя жизнь, я по-другому уже не могу, честно вам скажу. Опять же, ну, как говорится, уже сейчас вот аппаратура, да, действительно, шагнула очень сильно вперед. Да, я имею классную аппаратуру, но за ней не угнаться, уважаемые друзья. Даже пусть будет у вас, как говорится, простенький аппарат, вот как я вот учу сейчас вот уже на протяжении, как говорится, ну, всей своей сознательной жизни. Учу детей фотографировать. Собственно говоря, с 1979 -го года я пошел работать, меня пригласили в областный палац Пионерии, так это называется. Вот, а потом меня пригласили областная станция юных техников. А теперь это называется уже областный центр науково-техничной и ученической молодости. Вот в этом центре я сейчас, как говорится, вот уже более 20 лет работаю, руковожу детской фотостудией «Пояс». Что мы ищем? А мы ищем все прекрасное, что есть вокруг нас. Мы ищем саму жизнь. И я вот учу вот тех детей, которые ко мне проходят. Да, действительно, я вот и сейчас встречаю, и мне приятно, когда вас встречаешь, вот такие взрослые дядьки, все. Я, знаете, как говорится, на одном уровне остаюсь. А вот взрослые дядьки приходят и говорят, а мы, помните, вот мы с вами ездили с салатом? жары ну выдвинывать чуждые, прекрасно помню. Вот. многие, как говорится, дети прошли через э, ну, мои руки, будем так говорить. Почему? потому что каждому ребенку естественно уделялось внимание. Я понимаю, что не все стали фотографами, но дело не в том, дело в том, что я учил видеть мир окружающий и учил видеть красоту, которая нас окружает. То, что я сам вижу, я и им старался это привить. Для этого у меня было все, как говорится, я старался. Да, я не все знал. Я учился постоянно в всех своих, как говорится, это самое учителей, то же самое покойного Юдина Валерьевича. Вот э, -э, -э я, Владимир Григорович. Да и многие другие зимы в Володи покойные. Все они ушли, но мы вот так вроде бы, как говорится, продолжаем дело. И вот среди нас тут еще есть захренелый мастер, Тасиц Александр. Вот тоже, он не всегда по головке гладит, он часто ругается. Но ругает, я понимаю, по праву. Почему? Потому что нельзя все знать, нельзя, нельзя все познать. А только, как говорится, вот когда ты учишься, ты учишь других и сам учишься постоянно. Тогда можно, как говорится, чего-то достичь. Давай теперь о выставке. Уважаемые друзья. Эта выставка собиралась, то есть вот здесь вот представлены фотографии, это порядка, значит, с 2004 года. Да, я бываю на многих мероприятиях везде, я вижу многих ветеранов. Здесь не только наш, наш город Чернигов, здесь, как говорится, с области ветеранов. Почему? Потому что одним Черниговым нельзя заключиться. Если есть кадр, то он кадр, понимаете? А ветераны, они везде одинаковые. Они стараются донести до нас, в действительности, вот это вот эхо этой войны, против этой войны. Но в своих работах я вот это видите, вот ветераны, как говорится, уже собрались на праздники, когда мы их отмечаем. День Победы, День освобождения нашего города родного, вот, или же и на других мероприятиях. В действительности, вы посмотрите на те награды, эти фотографии, прежде чем сделать, естественно, я пропустил их, как говорится, роду власти через себя. Я старался показать действительно целый Посмотрите на эти награды. Насколько эти награды действительно это вот тот, за тот солдатский труд, что они ползали, проползли, как говорится, всю Европу пропадали. И я вот знаю Анатолия Чипович. мы в прошлом году с ним встречались, у него была встреча в художественном музее, вот. А затем я напросился, приехал к нему домой. И вот он мне показывает, показал свою медаль за плаву. Он сказал, это для меня становится дорогами. Она а в крови. Собственно говоря, вот глядя на все эти фотографии, это все репортажного плана. Я никого не строил здесь. Ну, может быть, там парочка есть какие-то фотографий. Все это репортаж. То есть это вся жизнь которая она есть. <laughs> так что, если кто-то еще хочет научиться фотографировать, по пожалуйста, приходите ко мне. Я вам немножко открою глаза на мир, но вам сразу скажу, что спокойно вам не будет. Почему? Потому что ни одного занятия я не сижу на месте в лаборатории. Это я сразу такой очень говорю. Почему? Потому что, сидя в лаборатории, нельзя очень фотографировать. Надо ходить по городу, надо ездить в лес. Надо смотреть травку, надо смотреть букашку, надо смотреть цветочек, надо смотреть капельку росы. Ну, а это надо только где-то в походах. Поэтому я на работе сижу минут 15-20, пока все собрались, поговорили, рассказали, что у нас за тема, все. И дальше мы пошли в поход. Мы пошли в поход. Какой фотоаппарат у вас? Это все равно цифровой, не цифровой пленочкой, на черно-белую пленку, на цветную, на цифру. Вы поймите правильно, дорогие <coughs> друзья, что это все равно. Самое главное, чтобы у вас была душа, чтобы у вас был взгляд. А то ли это в черном-белом цвете, то ли это в цвете, то ли это вы сделали на пленку этой фотографии, то ли сделали цифровым фотоаппаратом, это все равно. Если есть камера, то есть все. Это у так спасибо вам еще раз, что вы пришли. Ну, а все ветераны, которые я, честно говоря, уже, мои друзья, старался так, чтобы немножко побольше было. Но, видите, ну, время сейчас такое. Почему? Потому что везде в школы приглашают наших уважаемых ветеранов вот, выступить перед ребятами, перед школьниками, чтобы еще раз, как говорится, рассказать о, о той войне. Поэтому я приношу извинения, если все, конечно, пришли, но все равно. Я понимаю, что они придут. Они, даже сам Герард Кузнецов сказал, Виктор, если сейчас плохо хожу, я на мыльница, но я закажу такси, я приеду. Ну, наверное, ему очень плохо, уважаемые друзья, что он не пришел. Хотя он мне но обещал. Ну что, спасибо вам, товарищи Герард.